Следующим комплектом работы зашли 18 диски. Диски полностью песочные, поубирали повреждения, подготовили к покраске. Сейчас наносим черную грунтовую подложку, а самоцвет будем красить американский графит, темно-синий. И финально диски строим порошковым лаком. Прошел цикл печи, 18 диски выехали. По черной грунтовой подложке сейчас идет процесс покрытия основным цветом. Следующим этапом после цикла печи диски строим порошковым лаком. С этих дисков в основном цвете американский графит темно-синий. Такой результат. Все получилось хорошо, красиво. Подписываемся на наш канал.